Вот, небольшой обзор моей новой камеры Sony HDR-AS300. Значит, вот новая камера. Вот, и вот рядом старая моя Xiaomi Yui, которая уже слабенькая. А это вот новая. Ага. А это новая вот камера. Ей дается Aquabox сразу же. Вот он. Так что очень доволен. Пока снимаю. Вот, теперь небольшой тест со звуком. Значит, у меня обновки. Вчера съездил в strida.ru, сделал ТО велика бесплатно. Значит, прикупил у них вот такой экспедиционный багажничек, на который пойдут эти сумки 10 килограмм. Вот. И большие колеса на сликах каяк. Теперь это не шуточный аппарат. Серьезный. Вот. Осенний лес. Небольшой тест. Кажется, дождь начинается. Все, поедем домой.